Послушайте, уважаемый, здесь парочка не появлялась. Ну, мужик вот такой здоровый. И баба, да вы такая глиста. Никаких мужиков и баб здесь нет. Это вам не деревня. Здесь артисты. Ну, хорошо. И если вас здесь что интересует, проходите в зал. Значит так, вы на стрёму. Мишаня, ты за кулисы. Есть. А мы в зал. Зачем? Концерт смотри. Вы слышали, Машенька? Нет. Они ищут мужика и бабу. А нам нужно сделать наоборот. Как наоборот? Ну, я буду бабой, вы мужиком. Пошли. Не поняла. Идите сюда. Пошли. Здрасте. Здрасте. Дуэт «Вороночка». Песнь о вороне. Русский народный распев. Скучит. Ее дождик в поле мочит. Ой, ворона в чистом поле виться хочет. Ну а дождик все ворону в поле мочит. Давайте недельку. Какую недельку? Недельку давайте. Я не знаю ее. Пойте за мной, повторяйте, как я. Хочет виться, но воронушки сдубиться. Ей бы в гнездышко родимое зубиться. Тюря, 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 ря. Тюря, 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 ря. Но не виться той вороне не вязаться. Все летать и в чужом краю скитаться. Тюря, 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 ря. Тюря, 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 ря. Заснебило, заколодило ворону улететь бы. До ее родного дома. Но не всякая ворона долетает. Но слава родному дому. Та ворона улетела. На прощание песню спела. Спела песню про туманы и цветочки. Не могу больше придумать я ни строчки. Алюли, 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 люли, люли. Люль, ягод, малина, люли, люли, разлюли. Алюли, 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 люли, люли. Люли, ягод, малина, люли, люли, разлюли.